Наконец-то добрый вечер и маленький каламбурчик. Экспромт. Сейчас войду в образ. Добрый вечер, Украина. Працею Зморина. В эфире дочь твоя, Зорина. <плодисменты> ну, сегодня, конечно, у нас сыры, да? И у в нашем СВ маленький, но очень хороший пассажир. Куколка, цыпочка, лялечка, ну просто вообще красавчик. Хоча про себе так гордо, ні, не гордо, не те слово, скромно, лірично, сентиментально говорить, що він ничай. Ничай, ел кравчук. Я нічий, я ніякого роду нічий. Вип'ю вина, вип'ю до дна, кажи мені. Давай, садись. Ой. Ты так прямо мне уколол. Такая э -э щетинка, знаешь, бритая, Прямо как наждачка. <свят> Ой, сейчас, подожди, сейчас загляну. Лидочка, мы все, мы сидим уже. Так, Андрюша, ну как тебе? Ярко, красиво и празднично. Евроремонт. Так же, как должно быть в юмористическом шоу. Я, кстати, первый раз в жизни в юмористическом. Ой, каждый на день, то юмористическое шоу. Столько, ты понимаешь, столько труда я сюда вложила, ну, побелка, все. надо ну, же везде ну, же бегать и гавкать, как собака, потому тоже никто ж не гавны не Так, Андрюша, начнем сразу с самого начала. Ой, сейчас теперь. В какое место ты хочешь со мной поехать? А в какое место ты хочешь со мной поехать? Андрюша, любое, какое ты скажешь, я с тобой хоть на край света. Поехали на край света. На край... света, тот, свет ха Сейчас, сейчас, сейчас. Лида! Лид! Степа! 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 Кто -то... там? Томила! Кто-нибудь же! Ну крик, ну я не могу, я не могу сорвать. О! На край света! О, Кравчук зовы! Слушайте, мы на край света сейчас! За 80 дней! Да! Так. Располагайся. Я за целый день набилась, устала страшно. Ну, сейчас буду тебя годувать. Да, а потом я буду подарки. Ой, это сыр. ты понимаешь, тут же, ты понимаешь. Съемочная группа. Слышишь, съемочная группа ходила все мои все мои запасы. Понимаешь, их прокормить вс мочную группу. Лучше свиню держать. Давай сделаем. Давай вот это вот так сделаем. А, вот так? Это да. что значит? Ну, это, я не знаю, как это называется, но это какая-то игра, в которую обычно играют в поезде. Но мы на гастролях играем, когда ездим, вот, кто кого победит. Там, вот да. этим? Вот этим. Это называется, это не я придумал, а Энн Кравчук придумал, кто кого победит. Ну, давай. И кто кого, сейчас давай. Ну? Три, четыре. Оп! А, я тебя. Ты меня. Но это уже лучше. Он меня, это уже лучше. Прекрасно! У нас в гостях Эл Кварчук. я была с детства, там, стать певцом, там, че ты, как ты? В детстве я вообще хотел стать учителем. Чего? Младших классов. Шучу. Не, ну, конечно, я с детства пел. Удачно, жутко, конечно. Я в детстве пел, меня иногда ставили на табуретку, и я пел О, всем друзьям. На табуретку. Как? У меня табуретка ну, хочешь, хочешь, я спою пос... тебе? А ну. Это песню из того времени. Подожди, давай сейчас выпьем по чуть-чуть. пойду. для голоса. Для... Давай. Ты сейчас. знаешь, новая, новый ремонт. Понравится да. тебе. <свят> Слушай. Есть беседка в городе Черкасы. Белый клен, зеленая листва. Пионерка из шестого класса. Девочка Людмила там жила. Раз в беседку ворвались фашисты. Какой кошмар. И решили девочку, или там Лидочку, не помню как сказать, Ничего, пытать. Страшно. Что от них скрывают коммунисты. И, и в каком отряде служит мать. Долго-долго девочку пытали. Жгли ее железом и огнем только губы детские дрожали. Не сказала Лида ни о чем. Молодец. <свес> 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 Ты знаешь, я когда, когда я еще занималась цирком в свое время, меня даже называл Юра Копперфильд. Ты помнишь мой? <свес> да, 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 да. Цирковое, <свес> этот, <Аттракцион>. цирковое будущее, <свес> то есть прошлое. И, <свес> и, на, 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 уроке мне сказали, что там надо петь. Она такая не очень-то певица была раньше. И мне дали песню. Я... У, серьезно, есть такая в книжке такая песня. Называется Маленький Плотник. Спеть? Спой. Спеть? Да! Только, наверное, Наточу я свой рубанок и пойду бревно строгать. И туда, и сюда. Мой рубанок хоть куда? Сейчас сделаем музыкальный стоп-кран. Давай. Объявляю музыкальный стоп-кран. В полі вітер молодий, його весна чарувала його осінь, в гори звала, а він зиму щирим серцем полюбив, вітер в зиму закохався, дні і ночі милувався, і співав ужі, присвячені пісні, і портрет зимою. Наткнено, як художник безіменний малював ще дня на кожному вікні. Ой, ти русява наречена сяй у смутку золочене, ти прийшла до мене вчора у вісні Наречена моя ладо, наречена іде садом, опівночі та й на пілу. Народилася метелиця в саду і вже чує батько вітер, як дочці співає місяць і дарує їй обручку золоту. Ой ти русява наречена сяю смутку золочене. Ти прийшла до мене вчора у вісні, наречена моя ла...

Ти прийшла до мене вчора у вісні, наречена моя ладо, наречена идет садом, опівночі та й на білих. Что ты все время поешь? Я ничьи, я не чешу. Действительно вообще ни, ни, никакого я роду, никакого перевода. Ни... Я все не но могу приютить. Песня на самом деле действительно обо мне. Я очень часто бываю, как-то так, в таком настроении, когда хочется подумать о том, что происходит в жизни. Хорошего, что происходит плохого, какие люди, хорошие люди или плохие какие какие-то жизненные обстоятельства и э, я погружаюсь в эти как бы раздумья и получаются такие песни как ничьи это для меня песня э, как бы мое такое обращение так скажем к людям которые хотят меня лучше понять на самом деле ну смотри хорошо ничьи и не помню ни маму не помню родственников надо Петь что-то с памятью моей стало. Я так стараюсь спросить, ну, ну, интересно просто. Скажи, пожалуйста, у тебя есть э, братья или сестры? У меня есть все. И племянники, пожененные. Есть, есть, да, есть братья и сестры. Ну так вот, но нет, наверняка близнеца никакого. кто Или двойника. Ой, двойников все Украина, всем привет. Ну так вот. Обычно, когда мы рождаемся, угу. если мы, конечно, не близнецы или не двойняшки, мы рождаемся сами по себе, вот, вот такими, как мы есть. Ну, конечно, понятно. Э, мало того, мы рождаемся голыми, без одежды. Ой. Мы рождаемся э, на этот свет э, как бы совершенно одинокими людьми. Ничьими, принадлежащими угу. только себе. Поняла. То есть вот об этом песня. А о, -о, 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 о том, что я все-таки э -э, ничьи, потому что, ну, Хорошо, такова встреч, моя жизнь. Поняла сырок говорит. Да ты можешь открыть мне его? Сырок, я ж не могу. Давай. Я кажется, сейчас руками. Чушь. А мне вот интересно. этой я поняла. Ну а доля. Выпью вина, выпью чуть-чуть, извини меня. Выпью до дна. А потом, извините, ветрезвиловка. Скажи мне, тебе нечего делать, Верочка. Как мое творчество анализирует. Не, ну просто я не анализирую. А что ты делаешь? Я, не, я, я сейчас урок разворачиваю. <звы> Нет. Почему, почему, почему много грусти вообще на планете, <звы> Украинской. Да не знаю я. А тебе бывает грустно или ты только смеешься, веселишься? Вот я как дурочка, иначе я. <звы> Я вот спрашиваю, говорю, что такое вообще грусть? <laughs> Все же так грустят. Ты понимаешь, пока ты сам себе не сделаешь настроение, никто тебе собака не сделает. Это правда. Тебе <laughs> могут только его испортить. Это правда. <laughs> У меня сейчас хорошее настроение, значит, хорошая примета того, что тебе кто-то спорта настроение. <laughs> да, я тоже так считаю. Семь раз плохо настроение, один раз хорошо. Но один раз... Но один раз так но... хорошо, как здесь на СВ-шоу. да, Группа. Э, хай вся Украина знает, хай вся Украина чуе, шо вся наша съемочна группа поила наш винегрет. Я себе приготовила винегрет, на. И хотела уже сама вкусно. Приготовь... Прияту... Твоё яичко, чи мое? Слушай, ну а вот скажи пожалуйста, яку ты музыку вообще слушаешь? Бывает таке, что ты приходишь и думаешь, где же у меня была кастета ничьей? хочу послушать. такое бывает. Бывает, да? Да, бывает. То есть своей ты слушаешь тоже? Да. Потому что некоторые мне просто, знаешь, хочется плеснуть Слушай, лицо. у меня бывает такое, а да, ну. вот сейчас есть такое. Вот я знаю, что тут все приготовлено. Подожди минуту. Я подожду минутку. О! Это тебе. Боже мой! Компакт-кассета. Ничего. Спасибо. Это Стура, да? Ты я был же в нашу. Стуль... О, -о, -о, О, Еля! Полдня надо звать. Скажи, пожалуйста, я кричала кофе. Я, я... я... кричала, не кричала, да, не Ну, стал, ладно, принесла, уже стал. Чем ты там за кулисами занимаешься? Елечка, я ж ты знаешь, что я тебя ж люблю и уважаю. Держи. Вот это все по складу. Е Еля. Еля, я зову тебя. Моя ты хорошая Гиша. Е, у вас все. красивая. Елена у нас ничего, сойдет. Возьмем, пожалуйста, это все в наш музей, ты помнишь, да? Четверто. Что мы взяли там уже, я не поняла. Держи. Это... Пожалуйста. Быстренько, это я оставлю с собой тут. В кайгири еду. Пошла, давай, давай, давай. Андрюша, скажи, пожалуйста, а что ты вообще вот кушаешь на ж выезжаешь постоянно? Я знаю, что актеры, они в основном певцы, они там диеты всякие, там соки, шмоки, там шовы, это не буду, это не могу, вегетарианцы, мы тут все такие. Иногда я готовлю сам. Очень люблю я посещать какие-то такие уединенные какие-то ресторанчики с хорошей кухней, где действительно я вкусно поесть, я люблю. А не любва, скажи, кто не скажи, просто. Кто не любит вкусно поесть? Поднимите руки. <свят> Тишина. Это <Це> студенты все. Серьезно? <свят> я, я когда вспоминаю свое студенческое прошлое, ты понимаешь, это просто 37-й год постоянно. <свят> я ходила по комнатам с умным видом. Ты помнишь, как я приходил к тебе в гости? Все девки бежат, говорят: Боря, ты что, Кравчук Короче, Кравчук, да, что? Ко мне и Кравчуки ходят, да. А мне, да, я, я скрывал. Кстати, тогда ты ел у меня борщ. Uh -huh. Я сварила борща, такой, ну, знаете, ведерка такое. Борща, потому что, если ты сваришь борщ в общежитии, то для этого надо варить ведерка. Лучше выварку, потому что через каждые 15 минут вот такое, вот такие вот позывные. Из-за я слово сахар не могу слышать уже. Я помню, там, действительно. Мы закрылись, там наш пугу с тобой. Да, да. И Наш дома нет. И все так. Нож здесь Я не было весело. Да не весело, вот ты Слушай, Андрюша, был за какие-нибудь какие приключения в туре? Ты аж там был в кто не знает, был в Я думаю, знают все практически, потому что. Была шутка, был тур никакой. Ну так вот, ага. были смешные истории на самом деле, одну историю могу даже рассказать. Давай. И вот представьте, идет концерт, уже практически, концерт длится где-то часа два, это очень яркое, красивое шоу, и совершенно нормально, когда все сидят и спокойно смотрят, или наоборот, как-то реагируют, но всегда, в общем-то, под сценой охрана. И в этот раз тоже была э, охрана, все было в порядке. И я вижу, что во время концерта все время какая-то что-то происходит. Вот э, с левой стороны с потасовочка. Потасовочка. оказывается, что в первом ряду э, сидела собака эльдер-терьер. Купила есть, билеты и съела. То есть выступление было на открытой площадке, это было еще достаточно тепло, где-то конец августа, и э, большой зал на открытой площадке, и просто вот видимо какая-то собака, по-моему, без хозяина, просто, то, видимо, шла мимо, дозабрела да на звуки Он музыки. Прочитала, что <свят> <свят> Эль Ковчег. Думаю, зайду хоть по да? Причем <свят> а, мы расскажем абсолютную правду. Вот. И собака это сидела, смотрела весь концерт и достаточно внимательно. То есть и даже хотела залезть на сцену. И ее всяческим образом охрана Подперь. да, не пускала. Но как только закончился концерт, собака тут же вскочила и побежала через сцену, прям залезла на сцену, через сцену в гримерную. Автором, и, перед да, и впереди меня, и впереди меня забежала в гримерную и под лавку. Вот. И пока я находился в гримерной, переодевался, общался с кем-то, разговаривал, все было, в общем-то, в порядке. И проблем никаких не было. Но тут только, как я вышел из гримерной, она выбежала из этой лавки и давай за мной в машину собакой на левшая собака, собака да, это... меня не отпускала ни на минуту и мне конечно очень хотелось ее взять с собой но жалко что вот надо было ехать дальше концерты практически каждый день и нельзя было взять с собой собаку но мне кажется в ней какая-то душа может быть какой-то умершей красивой девушки которая влюбилась в меня после концерта и значит решила так вот проявить потому что собака была сукой. Сукой была и побатю, ну, Там же не только я был, там была масса людей, которые, в общем-то, внимательнее меня старались разглядеть все, что происходит. Понятно. Но собака была такая, понятно. Хорошо. Ну, батюш, даже собаки тебя слушают, а это что значит? Это значит, что я почти уже дрессировщик. Это значит, что ты хорошо поешь. Мы будем считать, что это значит, что я хорошо пою. Чё ж, а вот для распевки что-нибудь типа, употребляешь для э, расширения вокального диапазона? Ну, иногда употребляю. Очень редко, но бывает. Ну, а шок? Особенно, когда у меня, к примеру, ангина или... Вот скарлатина. Что-то, скарлатина или еще там что? Ага, свинка. Свинка, а -а -а. да. Я иногда э, пью перед э, тем, как вот петь, 50 грамм коньяка, потому что это разогревает связки. Говорят, это полезно. Вот, буду знать хоть. Возможно, это... Э, что, всего 50 грамм? Да. Возможно, это предрассудки, это не полезно, это просто может быть выдумка, но, по-моему, вроде полезно, как мне говорят. Мне вроде бы помогает. Хотя вот совсем недавно я, э, например, начал экспериментировать с чаем, с шалфеем. Шалфеем. Да, тоже вот как-то так дыхание освобождает. Ой, ну, ты расскажешь уже за, за шалфеем. Дыхание освобождает. Я буду заваривать. Я за целый день так устала вообще. Может, все-таки как-то будем ложиться чешуй? Знаешь, я всегда вожу с собой в поездах а путешествую достаточно часто тапочки, беленькие. Нет, тапочки тепленькие, тепленькие. Для того чтобы создать себе домашний уют. Где бы я не был. И вот когда я узнал, что я буду ехать в твоем СВ... можно было тапочки не брать. Я тоже их взял. Да? Конечно. А ну-ка, они где-то тут. А ну где у нас тапочки? Вот Еля, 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 надеваем тапочки уже, Еля. Поэтому если я останусь здесь надолго, а судя по что уже на часах ты время позднее... Ты, ты, ну, ты, представляешь, уже взяла реквизит, уже нацепила уже особо реквизит. Увезела уборку, пожалуйста, мы идем ко сну. Ну, пробывайся, наверное. Да, хорошо. А, а сейчас уже, уже, уже смотрю, уже, уже что-то. Уже как я тебя люблю. Тепленькие, да? Тепленькие. Вот это, знаешь, хорошая. <свят> На платформе. Такие хорошие. Елечка, все, мы, мы, уже идем ко сну. Мы идем ко сну, Елечка, пошли ко сну. Давай. Ой. Ты знаешь, я тебе постель не даю. Знаешь, потому что одноразовый флизелин, он разлазится к утру, и ты ложишь в вось... Но у меня есть плед. У меня есть плед, я тебе дам. Давай. Опс, раз. Слушай, а ты любишь цирк? <свят> Обожаю. Обожаешь? У меня было две кошки, так меня даже называла Вера Куклачева. Андрон, ты ж, я наша женщина, мне неудобно в кадре. Вот вытащи вот эту штуку. Она она, какую? Она. Раз... Это такое стоматологичное кресло. Не-не, вот, вот здесь, вот здесь. Вот так, Дай, мужчина, вот так, потяну его. Ты уверен, что он... Да, давай, давай, я знаю. Ага. Оп. Еще Керенский на нем отдыхал. Все, хватит. Да. Удобно, да? Да. Ой, ложись, ты Конечно, я легла в ряду, но я, наверное, помещусь там. Бежим его мать. О, я тебя по крови косну. О, сколько тебе завтра вставать, а? Ну, не знаю. Вообще, я люблю поспать. Поспать? Ну, дрифнем. Я сама, знаешь, во сколько проснусь. Во сколько проснусь? О. Дорогая Украина, у нас в гостях, в нашем СВ, сейчас я сниму свои пуанты. О. В нашем СВ-шоу был кто, вы думаете? Уже чей? А, значит, мой, Эл Кравчук. А я теперь я прощаюсь с вами. До наступной среды. Спокойной вам ночи, мои киси.